Я женщина, и в этом волшебство. Чудесное создание из сказки. Благодарю я Господа за то, что Он открыл на чудо это глазки. Теперь смотрю, уверенно живу и радуюсь мгновением и счастью, что в этом мире я тебя люблю. Не поддаваясь бедам и ненастью, мой Бог, ты направляешь и ведешь, дорогу светом свыше освещаешь, и каждый день надежду мне даешь, за все, что было в жизни, ты прощаешь с молитвами и вечером, и днем, и утром на рассвете с солнцем стану, на службе в храме с батюшкой споем, спаси и сохрани, заживил рану. Душа открыта миру и чиста, такая легкая, воздушная, живая, как будто родниковая вода, прозрачная, лечебная, святая.